вовсю кипит работа. Ребята таджики убирают снег, выгребают все, выкидывают изнутри. Потом будут стены тоже очищать, вот, чтобы сруб был чистый, идеально, без льда, без снега, вот, ничем не залепленный. Вот, будем делать красоту. Значит, ребята готовят низ для постенбима таким образом. То есть сейчас все выравнивается, все палки максимально укладываются на свои места, вот, чтобы подвижек никаких не было, вот, чтобы ни щелей, ни каких-то зависаний бревен, вот, ничего такого. Здесь у нас сейчас смотрим стяжки, то есть пояс, нижний пояс, на котором будет стоять постенбим, вот, у нас весь протягивается. Вот. Ну, естественно, для того, чтобы, если вдруг какие-то подвижки сруба будет происходить, там землетрясение или еще что-то небольшое там, вот, чтобы у нас постенбим никуда не поплыл, вот, чтобы все жестко было закреплено именно внизу. Также пробросили леса, так чтобы удобнее было ходить нам. Вот. Здесь везде будут стоять столбы, вот. Соответственно, здесь опять же шпилькой протянуты направления. Вот это вот длинномеренно и вот это длинномеренно, вот где Колян стоит. Вот эта линия вся у нас протянута. Значит, гнезда очищены. Также площадки под столбы тоже. То есть вот здесь смотрим, опять же, протяжка у нас шпилькой верхнего венца всех стыков. Это гнезда под столбы уже идут, будут работать от смещения влево-вправо. Вот. Ну и получается вот здесь вот по краю тоже, где будут столбы, они все места у нас сейчас подготовлены. Равняем стены, именно как раз то, о чем я говорил, чтобы у нас уже при постановке постенбима потом все уселось равномерно. Вот эта палка вот одна немножко не садится, рихтуем.
Установка первых столбов. Ребята втыкают их просто как лего посадочные. Че, Коль, нормально столбы встают? Все отлично. Отлично, говорит. Как и дома. Как дома? Да. Ну дома хреново было. Здесь лучше, да? Прежде чем разбирать, естественно, происходит разметка. Это я тут что-то написал, просто от фонаря. Ну, грубо говоря, то есть каждый может под себя любую разметку, какую хочет, создать. И уже наносить. Самое главное, чтобы она была, чтобы было понимание потом, куда ставить. Вот. У Коли сейчас это все на смартфоне. Он смотрит каждый столб, куда идет, и уже направляет кран. Вот. В принципе, собирается отлично. Столбы встают в посадочные места, как конструктор Лего собирается. Вот. Пока без всяких проблем. Давай покажем, чтобы как реально ты такой раз, типа, достал такой. Серега мне говорит цифру. Ну. Столбца. У меня есть план. Вот. Где оно? Вверху вот эти вот все разметочки, ты по ним смотришь, да? Да. Так что, куда встает? Для стропил и для подкосов у тебя отдель другой. У меня вот все есть. Вот столбы один, это маленький, который верхний. Ну и всякий раз. И все у меня подкосики. Вот стропила есть. Все расписаны. Потом. Так. Слеги. Ну все, короче. Ну понятно, да. Тут-то как бы особо не видно, что отблякивает. Ты, короче, двигаешь по этим, да? Ну как вот оно вот видно, что стояло, да? Оп, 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 пойдет. Следующим этапом, после того, как выставили столбы, у нас идет выравнивание вертикалей.
Вот, так как они вроде бы у нас стоят все в посадочных, да, то есть вот тут внизу примыкание плотное, по идее и вертикаль должна соответствовать, но при проверке видно, что уходит где-то примерно на сантиметр, на полтора. Надо откручивать подкосы и выравнивать, вот, иначе потом стропила не встанут. Вот сейчас этим самым и занимаемся. Выравнивание идет в двух плоскостях, Колян. В двух плоскостях, да? Да. Вот это в одном и в другом покажи. Ну-ка, стой. Да, то скажут, что врете все, блин, ни хрена у вас не ровно там. Сейчас, стой. Она же все равно собьется, когда под подкос засунем. Ничего она не собьется. Давай прикрутим еще внутри. Итак, после установки столбов начинаем ставить стропила. То есть все строго по порядку, по чертежам. Есть порядок установки деталей. Следующим этапом у нас идут стропилы. То есть принцип такой же, как и столбы. Ставим в посадочные места. Просто уже готовый, так как был предмонтаж, все это просто делается. Вот. Единственное, что соблюдать надо углы цепляния, да, вот этих самых стропилин. Там доска у нас прикручена. Вот. И в этом месте у нас цепляется стропа, вот, чтобы создать нужный угол, чтобы не перекашивало, чтобы как вот идет, так и засунулась она в гнезда. Вот. Ну все, вот мы видим, что первое установлено удовлетворительно. Ну что, Колян, как первая стропилина? Страшно. А что страшно? Ну, такие подкосы. У нас укрепления беспонтовые. Надо их длиннее делать. Подкосы? Да, вот на тех столбах тем более. На этих мы поставим сейчас. А на тех столбах надо длиннее подкосы делать. Те вообще высоко. А мне кажется, держат их нормально вот эти вот. В этот держит вроде. Ну да, чтобы рычагом не вывернуло в обратную сторону. Так вроде, ну. По посадочным встало, да, но тут маленькая щелочка идет, Это да? на стяжечку. Потом подтянем, а там внизу. Внизу нормально все. Сделать стол, потом выровнять. Так все нормально. Стропила нам бату. То есть опять так же, по такому же принципу у нас угол зацеплен. Сейчас он нам свернет наши столбы, и будет отлично. Че, он не видит, куда подает, что ли? Зашла. Ваша цель сюда? Как в люлечку. Че по центру, глянь. Примыкание есть? Сейчас покажем, как происходит утепление узла Post&Beam. Сначала разматываем вот такую ленточку, псул называется, и прибивается в поднутрение по краю. Ленточка у нас в тепле распушится, расширится и примерно будет около сантиметра толщиной. Сейчас она где-то миллиметра 3, наверное. Вот, чуть-чуть она клеится.
но недостаточно на морозе, поэтому приходится прибивать степлером. Эта ленточка нам позволяет делать замок от продувания по контуру шипа, по контуру примыкания. Вот. Даже если где-то деталь будет отходить в каких-то местах, то лента не будет давать проникать холодному воздуху, ветру, там, прочей пыли. В принципе, можно потом вообще еще прогерметить весь постенбим, тогда вообще будет тепло, да, Серег? Конечно. Еще герметиком еще герметиком пройтись с двух сторон. Он распушится, тут толстый становится. Никакой мороз не пройдет. Сурбитник. Вот так. Следующим этапом берем клемалан и вовнутрь уже его степлерим. Поднутрение примерно 7 миллиметров. Вот, клемалан 1,4 и 1,8 даже в распушенном состоянии, поэтому тоже он как бы из-под внутрения торчит, тоже работает на продувание. То маленькое еще, Серег, вверху шипа сделай кусочек. Вот можно сделать. Кусочек взять, колбаску скатать, вот сюда прилепить. Угу. Вот так. Готово. Можно забирать палку. По чуть-чуть смайнуть, прямо пару сантов вниз сделает. Чтобы она раз там как бы напряглась маленько. О, еще вот так вот по чуть-чуть, по чуть-чуть. О, пошло. Да-да-да. Пусть майнует, почему вы боитесь-то? Итак, этап у нас следующий. Установка слег. Значит, все столбы, на которые мы их ставим, разукошены досками, дабы они у нас не накернулись. Слеги мощные, порядка 600 килограмм вес у них, диаметр 50 сантиметров. Сейчас будем ставить в пазы. Пазы утеплены, также по той же схеме клемалан плюс псул. Пока не закручиваем ничего, просто накидываем. Закручивать будем завтра. С паксами, глухарями все стягивать. Вот сейчас пока просто как предмонтаж такой.
Ага, давай, можно опускать. Ага, все, дома. Маленько дай. Да пусть по чуть-чуть. О, пошло. Давай, давай. Давай чуть ниже. Стоп. Еще чуть-чуть. Стой! Стой! Так, чуть-чуть на паху. Оп, до хера. Погоди. Оп. Давай. Стой! Стой! Давай. Ага. На том столбе подвисла. На вот этом. И тебе надо сюда ее. Блин, а чё? Значит, здесь уровня нету на столбе. На вот этом столбе нету уровня. А мы же выставляли. Мы выставляли, да. Давай, папа, вот тут бери. Правильно. Валян, бери пилу отсюда. Кого? Сейчас последнюю зайти. Одну. Видишь, тут палка вот эта не в уровне стоит. А потом мы со слегой сможем же поставить палку вот эту. Вот сюда подвинем. Все забито тут. Давай, пусть эту цепляет. Серый понял, как я сейчас ему скажу. И пилу принесу.